Долгий и скандальный ремонт улицы Барона все-таки перерос в уголовное дело. Материалы для него в Генеральную прокуратуру сегодня направило Бюро по предотвращению и борьбе с коррупцией. Уголовное дело начато по подозрению в подделке документов при реконструкции улицы Барона. Ее ремонт стоил 3,5 миллиона евро, а качество работ вызывало нарекания. Всего обвиняются 6 человек, среди них 2 работника департамента сообщения Рижской думы. Расследование антикоррупционного бюро стартовало в октябре прошлого года.